Как остановить кашель? Использование дом и природные средства правовой защиты. Кашель является одним из наиболее распространенных проблем со здоровьем. Когда есть закупорки или раздражителем в горле или верхних дыхательных путей, ваш мозг думает, что иностранный элемент присутствует и говорит, что ваше тело кашлять, чтобы удалить этот элемент. Кашель может быть также из-за вирусной инфекции, простуды, гриппа и курения или проблем со здоровьем, таких как астма, туберкулез и рак легких. Некоторые из симптомов кашля: зуд в горле, боль в груди, из заторов. Вместо того, чтобы использовать более внебиржевом сиропы от кашля, вы можете попробовать некоторые естественные методы лечения кашля с использованием легко доступных ингредиентов в вашей кухне. Вот некоторые домашние средства от кашля. 1. Куркума. Травы куркумы оказывает лечебное действие на кашель, особенно сухой кашель. Нагрейте полстакана воды в кипящий котел. Добавьте 1 чайную ложку порошка куркумы и 1 чайную ложку черного перца. Вы можете также добавить палочки корицы. Кипятите это в течение 2-3 минут. Добавьте 1 столовую ложку меда. Пить это ежедневно, пока состояние не улучшится. С другой стороны, сделать травяной чай, добавив 1 чайную ложку порошка куркумы и 1 чайную ложку семян карамболь на чашку воды, и варить, пока вода не сводится к 1,5 чашки. Добавьте немного меда и пить этот травяной раствор 2-3 раза в день. Другой способ: использовать куркуму, чтобы жарить корня куркумы и растереть его в гладкую порошка. Смешайте его с водой и медом, и пить его 2 раза в день. 2. Имбирь. Имбирь является одним из самых популярных природных лекарств от кашля. Вырезать свежий имбирь на мелкие кусочки и раздавить их немного. Положите их в стакане воды и довести до кипения. Пить этот травяной солудион 3-4 раза в день для облегчения от боли в горле, нон-стоп кашля и даже заторы. Вы также можете немного лимонного сока и меда к нему. Другой вариант заключается в жевать свежий имбирь сырой и выключать в течение дня, чтобы уменьшить кашель. 3. Лимонный. Лимоны могут быть использованы в различных способах для лечения кашля. Лимоны обладают свойствами, которые уменьшают воспаление, а также обеспечить дозу борющейся с инфекцией витамина С. Простой сироп от кашля может быть сделан путем объединения 2 столовых ложек лимонного сока и 1 столовую ложку меда. Пить этот здоровый сироп несколько раз в день. Другой способ: использовать лимоны, чтобы смешать лимонный сок с небольшим количеством меда и щепотку кайенского перца, а затем пить его. 4. Чеснок. Чеснок обладает как антибактериальными и антимикробными компоненты, которые помогают лечить кашель. Вскипятите 2-3 зубчика чеснока в стакане воды и добавить чайную ложку орегано. Дайте ему остыть до комнатной температуры, добавьте немного меда и пить ее. Это поможет ваше дыхание и облегчить другие симптомы кашля. Ешьте зубок толченого чеснока, смешанного с несколькими каплями масла гвоздики и немного меда для облегчения боли в горле. Вы можете также использовать чеснок в приготовлении пищи. 5. Лук. Один из самых простых домашних средств от кашля, чтобы сократить лук. Дыхание в сильных парах может помочь остановить кашель. Вы также можете сделать сироп от кашля из печеного лука, сок, окопника, чай и мед. Пить его ежедневно, чтобы получить облегчение от сухой кашель. Другой вариант заключается в объединении половины чайной ложки лукового сока с 1 чайной ложки чистого меда. Проглотить это решение, по крайней мере 2 раза в день, чтобы облегчить кашель и успокоить горло. 6. Горячее молоко с медом. Горячее молоко с медом может облегчить сухой кашель и уменьшить боль в груди. Вы можете испытывать от непрерывного кашля. Для достижения наилучших результатов, пить его перед сном. Для получения дополнительных преимуществ от обезболивающих свойствах меда, проглотить чайную ложку обычного меда на голодный желудок. Это поможет очистить слизи и успокоить горло. 7. Чайни. Чайни помогает уменьшить боль в груди из-за непрерывного кашля. Он также прогрев и стимулирование.
Сделайте здоровый сироп от кашля, смешивая 1/4 чайной ложки кайенского перца, 1/4 чайной ложки молотого имбиря, 1 столовую ложку меда, 1 столовую ложку яблочного уксуса и 2 столовые ложки воды. Пить этот сироп 2-3 раза в день. 8. Морковный сок. В моркови есть много витаминов и питательных веществ, которые могут помочь облегчить различные симптомы кашля. Сделать свежий сок от 4 до 5 моркови добавит немного воды, чтобы разбавить его. Для вкуса и дополнительные преимущества, добавьте 1 чайную ложку меда. Пить сок 3-4 раза в день, пока ваши симптомы не улучшатся. 9. Виноград. Виноград обладает свойствами, которые действуют в качестве отхаркивающего средства, освобождая от слизи пораженных частей вашей дыхательной системы. Чем быстрее вы избавитесь от слизи, тем быстрее ваш кашель закончится. Может просто съесть виноград или сделать свежий виноградный сок. Виноградный сок с ложкой меда будет успокаивающим, а также эффективным. 10. Миндаль. Миндаль имеют питательные свойства, которые играют активную роль в лечении симптомов кашля. Замачивание от 5 до 6 миндальных орехов в воде в течение 8 до 10 часов. Сделайте гладкую пасту из пропитанной миндаля и добавьте 1 чайную ложку сливочного масла. Ешьте его 3-4 раза в день, пока симптомы не исчезнут. Эти домашние средства могут дать вам облегчение от различных симптомов кашля без побочных эффектов, которые приходят с таблетками и сиропами от кашля. Но если у вас есть непрерывный кашель в течение более 2 недель, обратитесь к врачу.